Про загальний стан української армії вже сказано достатньо. Сьогодні намагаються оновити її технічно і забезпечити всім необхідним воїнів, котрі захищають нашу країну. Щоправда, намагаються допомогти частіше пересічні громадяни і волонтери, а не державні оборонні структури. У цій програмі розглянемо один такий приклад: ідея створити радіокерований бойовий танк сформувалася у простого, хоча й технічно просунутого миколаївця Геннадія Нечепорука, у дні, коли під Іловайськом масово гинули українські бійці. Наскільки менше було б смертей, якби першими приймали удар і відповідали на нього не живі, а металеві воїни. Військові из разных подразделений подтвердили необходимость реализации проекта, который стал одним из сторінок на ведомом интернет-сайте Народный орг Юэй. Это абсолютно волонтерский проект, где абсолютно частные пожертвования, Значит, проект абсолютно открытый, откуда берутся, ну разные люди, и честно, по честному я большинство их даже не знаю. И никогда в жизни не видел, но все-таки я должен их поблагодарить, что они все-таки делают хорошее дело на и э, в дальнейшем это, я думаю, что спасет не один десяток и даже не одну сотню жизней наших солдат, что, на мой взгляд, это очень правильно. Э, платят, ну, по-разному, от 5 гривен до 20-30 тысяч. Радий, що випала така нагода, така честь. Я з самого початку був в курсі, що наш друг планує такий проєкт. І ось я в ньому приймаю участь для того, щоб зберегти життя нашим бійцям і повисити ефективність ведення бойових дій. Найголовніше, що в нас зараз це життя бойця. А железо, оно всегда есть железо. Так что главное, чтобы сохранить жизнь бойца. И больше что я могу сказать? А технические вопросы мы решим. Если не можем, не можем помочь там, в АТО, стараемся помочь им здесь. Я сейчас на пенсии. Так что помогаю ребятам. Мы все из ополчения, все, и все участвовали. При освободженні адміністрації. Всі. От ми всі зібралися. Гена, ну, як, гена нас зібрав. Ну і заділилися цим проєктом. До створення нової машини, котра може стати аналогом багатьох бойових роботів західного і навіть російського виробництва, долучилися кілька миколаївських підприємств. На сьогоднішній день ми практично повністю закончили чорнову роботу по корпусу. То есть подготовили его под установку систем автоматики и к монтажу гусениц, скажем. Да, гусеницы мы еще не закупали, но ну, собираем деньги, скажем. Не все мы можем вот так, я хочу, и у нас все так вот получилось. Значит, то есть ну, башню мы закончим там на этой неделе, в принципе, опять же в Черновую. Дальше смонтируем оборудование, покрасим корпус. И после этого начнется самая такая, ну с моей точки зрения интересная работа, это значит программные средства. Сегодня волонтеры работают на территории дочернего предприятия «Будкомплект» – ПАД «Миколаев Буд». До речи, этот завод и раньше помогал в решении оборонных вопросов. Мы с удовольствием откликнулись на их просьбу. предоставляем производственные площадки. И если будут обращаться, у нас есть квалифицированные сварщики, то поможем им и квалифицированными рабочими так как наше предприятие изготавливает металлоконструкции вот имеется площадя и квалифицированные рабочие к нам а, обращались наша а, самооборона николаевская а, обустраивали а, блокпост делали противотанковые ежи заградительные ленты а, вот, таким образом что когда к нам обращается Безвзмезно всі відкликаємося на їхні просьби. Підприємства і компанії, зокрема Айтішники, залюбки йдуть на зустріч. Допомагають за мінімальну платню або і безкоштовно. На відповідному етапі реалізації проєкту буде визначено, з ким співпрацювати тісніше. Я, чесно говоря, більше склоняюсь к львов'янам. Ну, це по чесному Хотя и наших ребят Николаевских я тоже хочу задействовать. Все-таки мы территориально в городе Николаеве, мы как бы все вместе. Все-таки здесь это делается и планируется дальше запускать в серию. Соответственно, как бы нужен и свой коллектив. Важливий момент. Вартість радіокерованого танку Миколаївського виробництва має бути не вище 20 тисяч доларів. Шло проектирование, и дальше ну, какая-то предварительная калькуляция проводилась, и было определено, что да, мы в эту сумму укладываемся, в принципе, даже неплохо, и при серийном производстве можно даже ее уменьшить до 18-15 тысяч долларов. Да? Ну, потому что первый экземпляр он всегда подразумевает повышенные затраты, начиная от самого разнообразного проблем самых разнообразных. Почему 20 тысяч? Ну, я общался с военными, значит, 20 тысяч – это примерная стоимость, как это не кощунственно звучит, солдата. От момента, когда принято решение человеку вручить повестку и заканчивая готовым подготовленным бойцом, скажем, через два месяца бегов на полигоне, ну, тренировок. Значит, потому что все затраты вот эти вот совокупные, там, начиная от стоимости, грубо говоря, бумаги и шариковой ручки, заканчивая зарплатами военкомом, содержание зданий сооружений. Вот эта совокупная стоимость примерно вот она равна 20 тысячам. Это мне говорили, я разговаривал с военными, это ну, вот такая вот цифра. Соответственно, цель и задача построить железного солдата. Чтобы ребята сидели там в каком-то безопасном относительно хотя бы месте и игрались ну, в что-то вроде компьютерной игры. Только по-настоящему. Ну и, соответственно, потеря одной такой машины была равноценна потере, скажем, солдата. Но ведь человеческая жизнь, она же стоимости не имеет, она безгранична. И поэтому, сохраняя таким образом человеческие жизни и превращая вот такие машины, скажем, в металлолом, я считаю, что это ну, так лучше. Загалом було было поставлено задание максимально использовать именно отчизнянные материалы и механизмы. Хотя, выявилось, это не всегда оптимальный вариант, даже за сіною. То есть, она должна выполнить боевую задачу, сохранить жизни. Подбили. Ну, извините, значит, подбили. Износился, скажем, мотор-редуктор, хотя мы заказали немецкие, как это не удивительно, они оказались дешевле, чем наши украинские, с, с, с очень сильно превосходящими характеристиками. Я не знаю, почему так. Наверное, сейчас так это так. ну, вот такой у нас бизнес по-украински. Там очень хорошие, скажем, у них характеристики, моторесурс очень хороший у редукторов. Поэтому я думаю, мы даже не проиграли но цель и задача стоит. Вышел из строя моторедуктор, пошел в любую фирму, которая занимается там промышленной автоматикой, они все стандартные, ну то есть там есть один стандарт, так называемый, купил похожий, то есть у него присоединительные размеры все одинаковые, все одинаково, пусть он называется по-другому, Ну пусть цвета будет другого, какая разница. Прикрутил, все, машина поехала. То есть ремонтопригодность. При этом все в стоимость. Мы отказались, там еще техно, ряд технологических решений было принято, в том числе отказались во многих местах от подшипников качения, например. Опять же, это опыт уже, скажем, мой личный, плюс есть еще опыт использования в турбокомпрессорах определенных материалов, которые мы использовали вместо подшипников. Ну, значит, отзывы. Хорошие, у меня опыт использования подобных материалов хороший, И к тому же они дешевые, делаются на самом примитивном токарном станке, скажем, они используются, потому что какие-то спецстанки, да, там или подшипники, ну где-то среди полей там искать подшипники, да, там, ну грубо говоря. Хотя я понимаю, все, да, рембаты есть, все, есть, это все возможно, но упрощение, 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 упрощение. То есть без потери надежности или с небольшой потерей надежности. Для рухомых деталей убрали полимерный материал капролон вечерняного выробництва. Металл мы взяли сталь 20, это обычная конструкционная сталь э, с пределом ударной вязкости больше, чем сталь 3 в два раза. Э, значит, Стреляли ее э, нас на, шир, на, ширлане, на широком лане да ее 762 бьет, пробивает э, при углах попадания в 90 градусах, при касательных углах не пробивает, то есть патрон винтовочный 762 мы стреляли из пулемета, стреляли из СВД, вот, э, но ну, тем не менее, опять же, есть сталь, мы ее уже исследовали, отстреляли, там так называемая Арм, Армакс 400, да, там э, вроде бы хорошо держит 762, значит, будем довешивать в зависимости от потребностей. Почему, собственно говоря, потому что на самом деле, ну, танк-танк, это танк мы сами называем так. На самом деле есть еще идея, чтобы боевая часть снималась кассетой. Использовать этот передвижное средство уже как некий дистанционно управляемый грузовик. Например, мы можем взять историю с 32-м блокпостом, когда туда посылали бронетехнику, не могли доставить воду. Была бы такая машина, да, там грузоподъемностью 200-300 килограмм, можно было бы их гонять туда. Ну, подбили одну. Жалко, конечно, но это же не жизнь. Таким образом можно было бы каким-то образом поддерживать снабжение. Ну, пока шумаем, шумаем. Олучиться, буде добре. Остаточні параметри і наповнення танку будуть визначені після того, як перший зразок вивчать військові фахівці. Хоча виглядає ця конструкція доволі масивно, орієнтовна робоча вага машини буде близько 500 кілограмів. Це теж важливо. Передбачалося, що апарат розвиватиме швидкість до 30 км на годину. В разі, якщо важитиме одну тонну, чим менше вага, тим може бути швидше. Змінні конструкції дозволять ставити різне озброєння. Оружжя на двох консолях: лева, права, на башні Да? Ізначально ну, навіше. На даний момент розглядається пулемет ПКТ. Орієнтується 600-800 патронів патронов йому. прямо в башне за броней. То есть они не повреждаются, не простреливаются. Ну, пулемет мы настолько, насколько сможем защитим. С другой стороны, у русских используется гранатомет РПГ-28, 4 штуки, 4 выстрела. Хорошая штука, но у нас в Украине их нет. У нас есть РПГ-26. Я разговаривал с военными, в принципе, тоже воспринято неплохо. Проект «Народний танк» триває, адже перший зразок – це лише початок. Нашим військовим такі машини дуже потрібні.